Це, uh -huh. Чому інші змогли зробити, а Україна не змогла. От якщо бати порівняння з Польщею, uh -huh. з Словакією, Чехією, а, ну, про Угорщину зараз можна сперечатися. А, тобто країни пострадянського блоку, uh -huh. начебто у них ситуація з правами людини краще. У uh -huh. них судова система, не yeah. працює. у них менше заяв. Ну, у нас Україна велика, якщо бачити душу населення, так і багато виявляється заявок. Uh -huh. А, то есть большая страна, большие проблемы, возможно, и так. Но все-таки, возможно, что-то мы не сделали, то, что сделали наши соседи. Угу. Ну, есть вот простой ответ, который, ну, я не скажу, сильно распространен, но все-таки имеет, имеет определенное распространение в той же Польше. Там иногда некоторые авторы говорят о том, что есть разные цивилизации. Вот один из теоретиков начала 20 века, такой теории цивилизации, он говорил о том, что есть латинская цивилизация, где, собственно, и возникла вот эта идея правового государства. И есть вот туранская азиатская цивилизация, которая которой принадлежит Россия, Украина, и невозможно эту идею, которая принадлежит одной цивилизации, трансплантировать или перенести на почву другой цивилизации. То есть поверхностно это можно сделать, но, но реально эта идея не будет работать. То есть вот есть такая точка зрения, что это просто две разные цивилизации. Но на самом деле я, я считаю, что э, все-таки э, основа, основ, наверное, вот тот тяжелый э, постсоветский багаж, в первую очередь в отношении речь идет о правосознании, о распространении такого своего рода правового нигилизма и цинизма, вот, вот, э, правового цинизма. Вот это основная причина. И недоверие, конечно же, населения к государству, которое воспринимается как чужая сила, подавляющая сила, а не та, которая должна служить гражданину неразвитость гражданского общества вот под гражданским обществом подразумевается самостоятельность есть вот одно из определений демократии что демократия это когда вы все делаете сами вот у нас у нас наверное несколько иначе относятся к этому в том числе к отношениям речь идет об отношении к правам человека считается что э, вот кто-то представитель власти решит все наши проблемы на самом деле, это не так, надо самому решать свои проблемы, надо самому защищать свои права и тогда постепенно формируется, кристаллизуется гражданское общество, когда мы сами решаем свои проблемы. Вот это, это более так сказать, гражданское общество в этом смысле более развито в той же Польше. Вот здесь вот есть определенная как раз разница. в этом смысле я вижу, что все-таки в Польше есть какой-то определенный прогресс и они развиваются, они все дальше уходят. Хотя у них, у них все-таки меньше опыт жизни в тоталитарном или авторитарном государстве. Все-таки у них сохранялись какие-то институты частной собственности, самостоятельность, самоуправление личности по сравнению с тем, что было у нас. у нас. У нас, к сожалению, была ситуация совершенно другая. У нас все выкашивалось. Вот интеллигенция либеральная, она периодически интеллектуальная элита, она либо уничтожалась, либо становились конформистами и служили авторитарному государству. Польша другая ситуация, поэтому нам сложнее, поэтому, может быть, у нас просто этот процесс займет э, больше времени, чем там. Вот. Но, но все-таки корень проблемы и э, ключ к решению он э, находится в коллективном, в массовом сознании. Если оно изменится, то э, тогда есть перспектива. А если нет, то вряд ли. Но для меня, в общем-то, если честно, то вот надежда состоит в том, что вот есть этот пример, этот прецедент. Помаранчевой революции, когда народ почувствовал, что он может влиять на власть, что власть его боится, что власть государства, э, элиты или или так сказать те, кто находится в власти, она не безгранична, что можно как-то на них повлиять, и это вот запало в массовое сознание или подсознание, и это очень такой фактор важный для для перспектив развития демократии и защиты прав человека в Украине. То есть не не все безнадежно.